Радій країна, радійте всі шанувальники, прихильники програми Гутен Морген і особисто наш оператор Колома Андрюха. Бо хто-хто, а він надзвичайно чекав на цю зустріч. Наші студії Аліна Гросу, так, Іріночка. В нашому колективі є твій палкий прихильник. Там він стоїть поза твоєю спиною. Зачервонівся, зашарівся, так? Так, вже. Ми раді тебе вітати в студії Гутен Морген. А, зараз вже тебе можна називати не тільки співачка, а ще й автор слів і музики власних пісень. Це да, так? так? абсолютно. А що а... змінилося? Ти почала сама писати музику і, да, да, да. і тексти. Я... Ти записся? Повністю <свеч> весь новий альбом буде з моїх пісень, буде моїм ам моїм авторським собственнові за любви, из-за чувств. Скорее всего, потому что какой-то хороший человек, точнее, мой продюсер, мене поверил просто. И, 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 как бы и как то помог расписаться. Слушай, ну я завжди розуміла, что это, в принципе, и набагато дешевше, ты знаешь? Вот ну, и я, всегда завжди с тем, что если хочешь что-то сделать, добре, сделай это сам. Ну, действительно, Верно? покупаешь у этих авторов песни, потом эта песня не идет, ты mm -hmm. начинаешь на кого винить? Конечно же, этого автора. А так себя винить Но... во всем, а, причем. А так все. Что текст написал, что музыку плохую написал, и аранжировка, потому что я все-таки утвердила. То есть да, и туда да? Да, абсолютно. А, а такой... ты следишь полностью за всей аранжировкой? Абсолютно, от ноты да. до ноты? От да. бита до Да, до теперь уже да. Потому что ну, за 14 лет мне стыдно не приходить на студию и не помогать, ага. потому что это получается ну, как-то не совсем... Слушай, но многих звукорежиссеров такой подход раздражает у артиста. Они считают, что вот он знает лучше, чем, чем ты. Вот я всю жизнь потратила, а ты пришла, мне рассказываешь, какой должен быть здесь. Я понимаю, что человек разбирается лучше. Но я просто хочу, чтобы он сделал профессионально, но так, как я попрошу. О! Золотисто! Как Серега слышал, бачишь, вот сказал. Вот. Да. а ты казал. Вот, продолжим, давай про клипы. А, в, в клипах ты уже тоже у нас, Дока? Да, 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 да. вот на днях, буквально позавчера сняли клип а, на песню «Бросай». А, актером, главным героем был Иван Николаев из «Девятой роты». Ага. А, мальчик вот такой вот чудесный. Ну-ка, а ты там, Москве а ты там, да? так, я Что? хотела сказать, ты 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 добрый, ты там в Москве, а, в принципе, всех знаешь, можешь так вот, знаешь, может, запросить, ты до сих пор... Кого взять, Бондарчука, да не старый уже, вообще не Не, мины к нему, ладно. не мой друг, мы уже с ним три месяца до клипа знакомы были общались, он закончил так же НИК, и мы познакомились в самом Вики с ним. Алина, вот ты еще... каждый раз к нам приходишь после Москвы и рассказываешь, кто твой друг. И вот от этих имен нам с Викой хочется просто пересмотреть список наших друзей. Просто Думаешь, боже, с кем мы общаемся? А мы мы не в Тикраине Не в Жанне, а в Украине столько же известных, хороших людей. Просто так как я сейчас нахожусь в Москве, знакомство происходит в Москве, и я знакомлюсь в основном с актерами, так как я вот живу, боже, в Вики. Слушай, а трошки все-таки про твою работу и театрально, скажем так, театральные занятия. Ты, насколько мы знаем, навіть выступаешь где там за кордоном з да, театральными виставами. Да, я... есть. Я сейчас уже разъезжаю в третий месяц абсолютно по разным странам. Мы были во Вьетнаме, Мюнхене. Франция. Разъезжаем, показываем спектакль. Спектакль по, по Вуди Аллену, Манхэттен. Я там играю Трейси, Божью. Любовь с Вуди, Аллен. Вуди Аллена. А, Вообще-то на русском, но сделали более хореографический спектакль. Mm. А теперь перевели на английский язык и пока в разработке это все, потому что вот в декабре мы летим в Мюнхен, ага. чтобы показать его на английском уже. Слушай, а ты поешь в этих спектаклях? Э, пою, но в другом. У нас есть класс-концерт, там, где происходит пародии. Mm -hmm. Вот, собственно, там я пародирую и Майкла Джексона, и Софи Ротару, и, ä, господи, помоги мне. Mm -hmm. А, Слава я понял, любви, «Видящего», да, да по-моему? Ага. А? По «Видящего», ну, да, по-моему, да, да, пела да. ее. Слушай, а мы а не подготовились что... к этой студии, да, вот про этот же аспект можно было тебя попросить, чтобы ты нам что-нибудь показала, ну, наверное, ты без подготовки вряд ли, да, Я сейчас не, не смогу, потому -то что -то не хочу ничего. Давай попросим в следующий раз, когда к нам придешь, покажи покажешь нам пару пародий. Чтобы Хорошо, мне очень интересно. Чтобы знала уже, что, чем ты там действительно занимаешься в Киеве, А то ты Б... расповедаешь, да, да, что ты плачешь. И, и родители у нас просили твои об этом. Попросите хоть вы, она нам ничего не показывает. Неправда, абсолютно. Мама во время съемки фильма Оказалось, что сидела бедная возле экранчика, и когда увидела, как мы с вами играем, расплакалась, потому что, о боже, я увидела, как это трогательно. Я вам наконец-то поняла, да, дочка, что да. ты настоящим, серьезным делом. Серьезным, <связ> да. Мне <связ> было как... очень приятно, конечно, это все, как обычные какие-то. Я просто снималась уже не в одной а короткометражке. Но это все, мы этим всем занимаемся в Авгике. Mm -hmm. Это мало что выходит на большой экран, но тем не менее это просто для тренировок. Потому что я лично боюсь еще отсняться в какой-то большой работе. Я хочу еще достигнуть какого-то вот профессионализма большего, чтобы я потом не смотрела эту работу и не говорила всем, не смотрите лучше, пожалуйста. А, а ты что? знаешь, что сам извини, Виктор. Просто многие артисты, но многие артисты реально такие, а ты мне как, а ты мне как? Многие артисты реально и очень сильные, и большие артисты, актеры. Ты знаешь, они тоже самое говорят. Они говорят, мы не смотрим своих ролей и вообще не пересматриваем. Да просто... Потому что самый а главный как? критик это ты, по-моему, все-таки. Да, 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 даже да, не родители. Я согласна. Вот, а еще альбом выходит у меня вот в конце этого года, я думаю, что выйдет уже, песни почти все записаны, Собственно. Я все намагаюсь зрозуміти. Ты настолько захоплено рассказываешь и про песни, про записи нового альбома, про съемки клипов, и так само про театральные выставы. Что больше тебе особисто захоплюет? Я не могу так сказать, потому что вот ближе, то что мне, я уже 14 лет занимаюсь пением, хореографией, вокалом, всем-всем-всем в общем. И актерством занимаюсь ну, совсем недолго. Я играла когда-то в детстве в спектаклях, в тюзе, в детском я играла на новогодних елках, я играла в мюзиках, чего-то серьезного не было. И когда поступила во ВГИК, это как-то все по-другому пристало ко мне. Я не была на профессиональной театральной сцене. И когда я постоянно вижу взрослых актеров, которые уже которые уже прошли огромнейший путь. Когда я знаю, что все на учили, училась Гурченко, Клара Лучко, я просто понимаю, что я как в каком-то таком вот именно как храме. И хочется, хочется вот... Соответствовать как-то, да? Как да, да. А за этим всем стоит большой-большой труд, правда? Это правда. Я верно разумею, что, мабуть, все-таки одному-одному больше допомогает, чем заважает, так? Мне кажется, абсолютно так. Потому что я не могу представить, чтобы я сейчас спела песню, І ти більше відіння представляється. Ти починаєш підходити к пісні по-другому. Аліночка не тільки хочеться уявити, як ти заспіваєш, а все ж таки і почути. Ну Хорошо. Так, у нас музичний телеканал, ти не так часто до нас заходиш у гості, тому ми не можемо не попросити. І тому і Андрій Колома, наш оператор, ну надзвичайно цього чекає, як і всі а, ті, хто прильнув зараз до своїх екранів. Там уже плакаты у нас развиваются, да. флаги, Гросу, Выходи за меня замуж и так далее, и так далее. Но она Спасибо, что... конечно. Очень приятно. Нет, пока не нужно это. Андрюха, пока извини, пока подождать надо. А что вы зарасту почему его, так? Можно я можно за тебя? Ты не скажешь, ты артист, а я все-таки скажу, что большое уважение вызывает человек, который даже вот сейчас ты немножко болеешь, да? Вот немножко простуженный человек. И тем не менее, несмотря на это, она будет петь вживую. Класс? Да, Класс. знаете, как-то да. Вот песня бросай, авторская, собственная э для вас. Мысли на прошлое ты вернуть пытаешься Взрослыми играми люди развлекаются Молча уходят, будто не касается Не смотри, когда плачет солнце Роняя слезы о а, любви, в которой был космос Тебя довольно бросай, Не думай о прошлом, просто стирай, Пускай очень сложно, но все же И утро в столице новые лица уйти и забыться. жизнь на атомы Вместо рассвета ты живешь закатами Нет, смотри, когда плачет солнце Роняя слезы о а, любви, в которой Себя космос Тебя Алина Гросу, скажи, пожалуйста, вот ты говорила о том, что мама недавно смотрела на твою актерскую работу. А вот часто ты бываешь здесь, в Киеве, к родителям приезжаешь, или они сейчас больше к тебе? А, больше я приезжаю к маме, папе. Вот, ну, это уже так, так вышло потому Это... что родители совершенно не бывают в Москве. Я к знаешь, батьки, было... вы краще видите, краще яду вас, знаешь? Ну, в принципе, ну, и да. Так не знала, Опять что таки... там у них нет, бывает. Нет, <laughs> потому что, а, во-первых, в Афгейку родители мы не заходили уже с первого курса. <laughs> они меня как отправили, так и все. Были на одном спектакле буквально тоже на первом курсе, и после этого ничего не видели, ничего не знают. <laughs> Но видеоработы какие-то я уже им показывала, и они как-то так удивлялись даже. Аліна Гросу була в студії Гутенморген сьогодні. Ми дякуємо тобі. Що я завжди кажу про те, що справжній артист ніколи не жаліється на хворе горло чи закладений ніс? У так вийшла хвора і заспівала. Дякуємо тобі. Приходь до нас іще. ще успіхів тобі у навчанні. і Чекаємо вже на новий альбом. Дякую, приєдного дня.